замшевые мокасины, братан, Италия. Помогай на свадьбах работай. Пошла она нахуй. Это что за песня? А ты сука. А вам слабо, бля. Там газелист собаку сбил. Пойдем посмотрим, братан, выходи. Не успеем. Похуйни меня, не заебывай, я занят. Каха! Каха! Пойдем, сейчас уберут. Не успеем посмотреть. Блять. Вот сука, а. Смотри, убрали уже, пидорасы. Ах ты, сука, блядь. Еще раз меня по хуйне позовешь, я тебя отпишу, ты понял? Я занят, у меня дела. Охуевший за него барсетку, блядь, чё взял. Почему выкинули? Пойдем посмотрим. Идешь? Да. Вот, братан. Вот здесь они ее выкинули. Вот в эту канаву. Вот сука, а. Бля, буду тут лежала, каха, блядь. Ну не могла же дохлая собака съебаться. Держи барсетку. Бля, ну вот тут была, братан. Ты, сука, похуй меня, блядь. Каха, блин. Ой, каха, да, остановись. Каха, блядь. Охуенье меня из дома вытащил. Охуевшая морда, блядь. Ебаный в рот сидел, блядь, в покер играл. Каха, каха, пойдем, блядь. Да она тут была, блядь. Нахуй, еще раз меня позовешь, я тебя убью, нахуй. Заебал тут была, блядь. Я же не для себя, для тебя ее искал, блядь. Каха! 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 Я нашел ее! Прикинь, ее кто-то в мусорку выкинул просто, а мы не знали. Да что, ей голову сломали? Да, КамАЗ переехал, походу. Сфоткай, отправь мне на WhatsApp. Сейчас, братан. Ебать, ей башню размазал. Ну что, Каха, как тебе моя собака? Ой,
Если ты занят, братан, не можешь выйти, мы с собакой здесь подождем. У меня времени дохуя, братан. Выходи потом, пойдем вместе ее всем показывать. Это не только моя, мы вдвоем будем показывать. Да. Ты, наверное, думал, что я не найду, а я нашел ее. Давай, мы тут. Давай, не буду тебе мешать собираться. Выходи. Ты кто по национальности? Грузин. Поднимайся, кофе пить. Ничего, сейчас нас Каха тоже позовет кофе пить. По-любому. Таких людей, как ты, не видел, правда, да? Рад тебе, я тоже. Давай, рад знакомству, братан. Я тоже. Давай, братан. Каха, я тоже грузин, братан, пойдем кофе попьем. Иди нахуй, ты наполовину. Бля. Плохое сказала, я ее отпиздил. Правильно и сделал. Да, за тебя. Красавчик. Мы же близкие. Ну, блядь, ну. Ну, выйди, блядь. Заебал, блядь. Сука, блядь. Блин, Данила, а че он плачет? Не знаю, пойдем, жалко его. Сер. Серка, че ты плачешь? Да потому что он заебал. Блядь. Что такое? Я, блядь, новые кроссовки купил, весь день хочу ему это показать, ему похуй, он не видит, блядь. Что ты ржешь, блядь? Ну они 2600 стоят, братан, я их на Авито купил. Ты что, подержанную обувь покупаешь? Да. Бывший хозяин один хуй умер, а он даже, братан, не замечает, весь день хожу, я эту собаку сам специально ёбнул, блядь. Этому газелисту, блядь, дал деньги, чтобы он сказал, что он грузин, блядь. Эту тёлку сейчас по хуйне отпиздил, блядь. Ему похуй, он кроссовки не замечает, блядь. Что ты ржёшь, блядь? Если бы он купил, братан, он бы так это не оставил, блядь. Я тебе отвечаю, он бы меня пиздец как заставил, блядь, чтоб я это увидел. Ну это же мелочи, Серго. Это нихуя не мелочи. Мелочь это, блядь, то, что у него, блядь, в кармане, сука. Не расстраивайся. Смотри, хотя... муравей, братан. Охуеть, да? Их много, вон, видишь? Да. Блин, цвет кроссовок у тебя красивый. И муравьи тут, видишь?
Красивые кроссовки, реально, да? Охуенно. Да. Блядь, ну немного жмут, сука, видишь, палец. А ты маленький взял, да? Да, братан, этот, видимо, кто умер, у него нога маленькая была. А ты есть еще такие же? Нет, братан, хуй найдешь. Бля, только чуть-чуть давит, прям давит, братан, бля, палец. Надо под воду положить. Под воду, бля, она же не рыба, блядь. Вот этот хуло меня избил. Иди сюда, имбецил. Что? Что? Попутал женщину трогать. А я ничего не делал. Где мои наручники, а? Ты в тюрьму сядешь, понял? Гаха, выходи, гаха! Говори. Ничего, братан, просто пришел, знаешь, единственное, что жалко, конечно, отсидел все нормально, но жалко то, что вот в тюрьме кроссовки забрали новые, братан, вот этот момент только обидно и все. Какие кроссовки? Я же новые кроссовки купил, братан. Да ладно. Отвечаю, да, новые купил. И где они? Их забрали в тюрьме. А кого чешешь? Да не чешу, отвечаю. Слышишь, я тебя знаю, если бы ты кроссовки купил, ты бы из жопы вон вылез, чтобы мне их показать. Так, я так и делал до этого. Ты пиздобол чистый, не приходи ко мне больше. Я не пиздобол, сам ты пиздобол. Отвечаю, я покупал. А ну выйди вон туда, жди меня, сейчас я приду. Да я купил кроссовки. Сейчас я выйду. Да ну при чем это, что ты сейчас выйдешь? Почему он мне не верит, братан? Не знаю. Я сам видел, я же снимал твои кроссовки. Мне когда в детстве у родителей денег не было, они мне говорили, типа, босиком ходи, это полезно. Наебывали так. Отвечай, да блядь! Каха, да что ты делаешь? Каха, перестань! Это же друг твой! Пускай докажет, что купил он, пизди. Давай, стреляй! Стреляй! Стреляй, братан! Жопу прям! Давай! Поверни! Ты... Давай застреляй, давай. На. Блин, ай. Ай, сука, я думал, это воздушка, бля. А, нехуй мне пить. Где кроссовки? У него нет, потому что понтуется, мол, он новые вещи купил. Да у него даже денег нет, чтобы новые вещи купить. Понты колотит мне. Ой, да я купил, отвечаю. Где ты купил? Забрали. Говорю тебе, не ври мне. Каха, да Каха, перестань. Каха, ну что ты делаешь? Каха, это же друг твой. Тюрьме так не ломали, блядь. Мразь. Где, блядь, кроссовка? Где, блядь, кроссовка? Где, блядь, кроссовка? Каха, перестань! Ну все, хватит! Кроссовки купил я, блядь, ненавижу тебя. Да я отвечаю, мне, у меня их просто в тюрьме забрали. Когда я сказал, что я по понятиям живу, мне сказали... Каха, Каха, перестань! Все, Каха! В голову, блядь. За пиздоболство в голову. Поклонись. Моли прощения. Моли прощения, сука. Молю прощения. Я купил кроссовки, ты просто их не заметил. Вот и все. Блин, Каха! Блин, я вот отвечаю. Ну, да. Долбоёб. Не стреляй, по-братски. А я факт не тебе показал, собаке показал. Блин, я Каха! Показал, отвечаю, Каха. Собаки? Три! Я здесь, факт показал. Два! Да за то, что у меня пакет из жопы! Один! Поехали! Идешь? Да.
Вот, братан. Вот здесь они ее выкинули. Вот в эту кана. Вот сука, а. Бля, буду тут лежала, каха, блядь. Ну не могла же дохлая собака съебаться. Держи барсетку. Бля, ну вот тут была, братан. Ты, сука, похуй меня, блядь. Каха, блин. Каха, да, остановись. Каха, охуей меня из дома вытащил. Охуевшая морда, блядь. Ебаный в рот сидел, блядь, в покер играл. Каха, каха, пойдем, да блядь. Да она тут была, блядь. Нахуй, еще раз меня позовешь, я тебя убью, нахуй. Заебал тут была, блядь. Я же не для себя, блядь, тебя ее искал, блядь. Пиздец, блядь. Бать, он нервный, братан. Блядь, я хуля косячу, он меня и пиздит. В принципе, правильно, да? Даже? По делу, да? Братан, но мне его жалко, его надо вылечить, блядь. Блядь, найду эту собаку, сука, отвечаю, да? Я найду эту собаку. Вот это цель. Майку забыл, блядь! Твоя майка! Оставь себе! С кайфом? Смотри, одеваю! Не одевай! Одеваю! Я тебя убью, если оденешь! У меня подмышки вонючие, одеваю! Ты, сука, тебе пиздец! Смотри! Одел! Хуй тебе! Знаешь, почему он так бежит? У него яйца большие, блядь! О, блядь! По-братски! Кандон, блядь, ну стой, блядь! Держи барсетку, держи барсетку! Не, дай майку, сейчас тебе ебало. На. Тоже мне, блядь, близкий. Ебать, каха, патрон нашел. Смотри, братан. Патрон, ёпта. Настоящий. Блядь, эту собаку ёбнули, братан. Отвечаю. Думай. Ну, а хуля нет. Блядь, а еще есть патрон. Кто-то ее забрал. Бля, реально патрон, смотри. Да это я стоял здесь. Да? Честно. Желание бессмысленное. Значит, для особо впечатлительных... Как правильно сказать слово впечатлительных? Для особо впечатлительных людей это была на самом деле не настоящая собака, а игрушка. Чтобы вы не думали, что мы живодеры. И... можем убить у себя в серии собаку. На самом деле, все не по-настоящему. Сейчас кто-то разочаровался, а кто-то сказал молодцы. Пойду ее выебу. Желание бессмысленное.